Родился в 1994 году в республике Каракалпакстан. В 2015 году обучался в транспортном институте, а в 2019 году начал деятельность в системе железных дорог. В городе Ташкент многие знают его под прозвищем Шахин Хаканов. По происхождению с Каракалпакстана атак-узбек, но большинство воспринимают его как ташкентского. Близких друзей у него очень мало, так как он не доверяет многим. В 2025 году находится в городе Торткал Республики Каракалпакстан. Открыл магазин посуды под брендом Доси, что означает «друзья», на имя своих близких друзей. В социальных сетях известен под ником Бабур Шеп. Хорошо разбирается в рыночной экономике и обладает сильной харизмой.